Всем привет! Меня зовут Артем Костерев. Извините за такой вид, потому что сейчас я играю роль шпаны. В принципе, как всегда, я играю шпану. И во всех фильмах я играл шпану. Одна из последних моих главных ролей это была роль в фильме «Мятежники». Это авторское кино Владимира Олейникова. Опять же, я там играл какого-то детдомыша хулигана. Но одна из главных, хочется мечту такую исполнить. Сыграть роль на противопоставление. Какого-нибудь миленького мальчика, там, влюбленного мальчика. Ну и что-то в этом духе. Вообще я люблю заниматься спортом. Плаваю больше 5 лет. Умею стрелять из лука. Учусь стрелять из пистолета. Также люблю... Ну, в принципе, живу обычной жизнью. А еще я снимаю скетчи в Инстаграм. У меня все. Всем пока.